Про альтернативи відімкнення старлінку та чого до чого готуватися нашим на фронті військовим говоримо з гостем нашого етеру Сергій Безкреснов, військовий експерт, фахівець у галузі радіоелектронної боротьби з нами на прямому зв'язку. А пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! Віталися! Скажите, будь ласка, якщо таки Starlink нам відключать, як це вплине на фронт, наскільки критичною буде ця втрата для наших оборонців? Ну, давайте начнем с того, что расскажем, что такое Стерлин, сколько у нас его есть и как он работает. С самого первого дня войны нам начали поставлять первую часть Стерлинков бесплатно. В данный момент таких Стерлинков несколько десятков тысяч в ЗСУ. То есть, чтобы все понимали, их не оплачивают в их оплачивают уряды других стран, их оплачивают фонды. То есть это старинки, которые стоят на балансе в ЗСУ, которые бесплатно для рисковых, которые ими пользуются. Кроме этого, наши рисковые начали покупать старлинки за свои деньги. Да? То есть это различные фонды за границей, родственники, друзья, которые покупают, передают, оплачивают, иногда на это собирают деньги там, чуть ли не всеми домами и семьями. То есть поэтому никто не запрещает нашему вискову купить сталинка и его использовать для своих нужд. Таких сталинков по некоторым оценкам от 30 до 60 тысяч у нас. То есть мы говорим о том, что общая сумма сталинков в Украине достигает количества 100 тысяч, а возможно даже и больше. Потому что там есть разные методики подсчета, то есть единые, единого точного числа никто не знает. Это количество превышает... Количество Сталинков во всей Европе, чтобы вы понимали. То есть это огромный кусок э, бизнеса, потому что для Илона Маска, прежде всего, SpaceX это бизнес, и Сталинка это бизнес. Ему надо зарабатывать деньги и окупать свои вложения на запуск большого количества спутников. И э, те Сталинки которые оплачивают мы за свои средства, например, за частные средства, они стоят, например, по несколько плата, там, 70 долларов в месяц. Но если Сталинка оплачивается по коммерческому тарифу, то есть разными фондами и организациями, это абонентская плата в 5-6 раз больше. И вот суммарно мы можем сказать, что SpaceX, ну, Илон Маск в лице SpaceX зарабатывает на, в Украине порядка 10 миллионов долларов каждый месяц. Это огромнейшая сумма. Да? Поэтому как бы там Стерлинг не, как бы там, извиняюсь, Илон Маск не был близок к Трампу, как бы там они не разделяли точки зрения, но это бизнес, это большая сумма денег. Илон Маск, так же как и Трамп, бизнесмен. То есть я не думаю, что он захочет лишиться этого куска. То есть вторая причина, Почему это вряд ли случится? Потому что SpaceX сейчас позиционирует Starlink систему как надежную связь на 100% для всех стран, в том числе и для военных. То есть и показать на примере Украины о том, как надежная связь в один момент по прихоти владельца отключается, никто не решится. Это будет очень плохой кейс. Поэтому я не верю, что Starlink будет отключен. Если бы, например, нам оплачивали большое количество там, Соединенных Штатов, мы могли бы говорить о том, что по решению президента США, например, нам могут перестать их оплачивать. Но нам это оплачивают, скажем так, большей частью фонды, как я уже сказал, и уряды других стран, в частности европейских стран. Поэтому, моя лично, я не думаю, что до этого дойдет. Может дойти до более неприятной истории для нас, это когда Российская Федерация оказывается в зоне рабочего э, покрытия Старлинка. Вот это Илон Маск может сделать. В рамках, например, потенциального будущего снятия санкций с Российской Федерации они включат Россию в зону покрытия Старлинка, и там же тут, тут же там заработает Старлинка в количестве, которое еще больше, чем у нас. И для нас это будет не менее тяжело, потому что россияне начнут им активно пользоваться. А зараз россияне користуются я... Старлинками на фронте? Да, россияне пользуются старлинками в настоящее время на фронте, у них их все больше, но мы находим пути поставок, находим их аккаунты и их обрезаем. То есть, значит, на данный момент зона покрытия Стерлинка не распространяется на территорию Российской Федерации, но при этом работает в Российской Федерации на несколько километров, потому что Технически невозможно отключить старлинку вот, ровно там до 100 метров. Да? То есть есть погрешность с точки зрения спутников. Поэтому какие-то пограничные структуры, например, вооруженных сил Российской Федерации, могут его использовать. Плюс «Старлинк» работает на всей оккупированной территории Украины где стоят российская армия, потому что считается, это наша территория, вплоть до Крыма и включая в Крым, там везде Старлинг работает. Поэтому ничто не мешает военнослужащим России пользоваться Старлинком. То есть как они это могут сделать? Они могут попросить своих родственников, друзей, там, близких, кто живет в Америке, в США, покупать Старлинги, оплачивать их там, а на самом деле этот будет работать здесь. То есть, и, и также Россия покупает большое количество аккаунтов, то есть на один, Starlink, на один аккаунт бизнеса они могут подключить много сталинков, но это мы пытаемся вычислить и отключить. Потому что, например, если э, ну, для примера, если вдруг кто-то в Арабских Эмиратах купил там 500 Сталинков, их оплачивают, а потом эти Сталинки вдруг оказались не в Арабских Эмиратах, а все на территории Украины с той стороны, ну понятно, кто это купил, зачем и зачем они используются. Вот э, э, если что мы говорим о том, что надо сделать, о чем говорит Берлинская, этим мы занимались в первые дни войны. Нельзя опираться только на Сталинка, это было всем понятно, потому что SpaceX это не стабильный партнер. Все это понимали, все это знали. У Маска уже были какие-то там прецеденты, когда он что-то там отключал, переключал и так далее по своему решению. Вот. Поэтому в ЗСУ устроит альтернативные каналы связи, и такие каналы есть. И э, грамотные связисты на уровне бригад и батальонов, они думают о том, что бы обеспечить резервирование в первую очередь каналов Старлинка для того, чтобы нас не застали врасплох. Вот. То есть я опять же повторюсь, без Старлинка воевать сложно, тяжело, безусловно, потому что у нас все привыкли, что интернет есть везде, что военные могут общаться с семьями, в том числе, с командирами и так дальше, на удаленных объектах. Но я вам приду пример. Курская операция. На территории Курщины не работает Сталинка, это территория России. Но мы там ведем активные действия, у нас это получается и хорошо получается. Поэтому решение есть. И я призываю просто не впадать в панику. Да, потому что сейчас, вот видите, много такого нагнетается вокруг истории там, с Трампом вот, рассказываются страшные вещи. Мы морально к этому готовы. То есть, если вдруг Сталинки отключат, мы ну, будем искать выход, до этого как-то воевали. На территории. Курській області то воює. Да, це буде це буде для нас больно, дуже больно, но це не зупинить нас. А ви сказали про те, що маски заробляє в нас мільйони доларів в місяць, і не буде виключати а, ці старлінки повноцінно. Але чи можливо там, наприклад, запровадити збій на 24 години суто для українських військових? Ну я так умовно кажу, 24 години. Ну это, знаете, это из, из области теории зрада. Мы теории зрада. Мы тоже понимаем, что на весь этот сбой, то есть, возможно, тоже будут какие-то там э, э, риски в плане финансовых рисков и последствия для SpaceX. Я не уверен, что они на это решатся. Но, ну как, это это может быть такая гадость, которая будет там проблематична, но она не повлияет глобально на общую ситуацию. То есть на загальную ситуацию на фронте это э, не уплывая, мы дамо особей раду. Я думаю, да. Я думаю, да, потому что я бываю на фронтах, очень часто вижу очень много связистов. Я повторю, что там, где связисты, опытные, грамотные и умные, они давным-давно стараются строить основные каналы. Да? То есть мы говорим о том, что, например, смотрите, у нас разбросаны по фронтам много автономных точек. Это там разведка, радиоразведка, РЭП, пилоты БПЛА. То есть они все пользуются Сталинками. Они перемещаются сегодня здесь, завтра там. Для них это решение важное, необходимое, потому что оно автономное. Да? Но если, если Сталинка, например, перестает работать, то вот эти точки останутся без связи. Но глобально как говорят, связь, это нерв армии, глобальное управление войсками никуда не исчезнет. То есть оно на большинстве участков зарезервировано, то есть команды будут доходить, то есть военные там округа, бригады, там корпуса по новому сейчас, полки, они будут общаться с командирами, у нас будет работать радиосвязь, у нас будет работать частично проводная связь. И плюс мы даже не забывать, что для важных каналов Інформацію, у нас є альтернатива спутникові в Старлінку, це теж тури. І ще я не буду називати є два провайдери, які нам показують услуги. Тому вони просто мінімум удобні, а не менш скоросні, ну, вони є. А взагалі, от, можливо, питання з розряду фантастики, але уточню, а чи можливо нам самим створити національну систему супутникового зв'язку? Я розумію, що треба, напевно, свій супутник. Та, але... От... <полагающий> Интернет все-таки это È... швидкость. Давайте я вам расскажу так. Системы связи спутниковой, они были всегда, во все времена, ну, достаточно во все времена, я утрирую, то есть достаточно давно, да, и в том числе и в Российской Федерации, вот, э большая часть из них строилась на самое простое решение. Это спутник, который висит в одной точке, так называемой на геостационарной орбите, и через него осуществляется передача интернета. Э -э наши зрители это знают на примере спутникового телевидения у себя дома раньше, да, как это работало. То есть тарелка, которая в селах направлена в одну точку, и оттуда принимает телевизионный канал. Такое же решение возможно и по спутниковой э -э связи. Так работает, например, тот же Тувай провайдер, и много работает европейских провайдеров. И такой спутник мы, Украину, можем запустить, арендовать, можем даже арендовать. Его не надо запускать, можем кого-то арендовать, называемые или транспотеры, или каналы, и для себя их применять. То есть, это, ну, как бы решение более доступное, потому что спутник один, и он работает. Решение, когда. Но минус этого решения в том, что тарелка должна смотреть всегда в одну точку. Ее нельзя подвинуть, ее нельзя сдвинуть, ее долго настраивать. Вот. То есть, если ее там развернет ветром или еще взрывом, чем-то ее надо опять настраивать. То есть. и... В этом минус. И плюс, так как расстояние достаточно длительно, долго для этой орбиты, это 36 тысяч километров, то сигналы приходят с задержкой. Что сделал SpaceX? Они запустили большое количество спутников, которые не висят в одной точке, они летают вокруг нас, вот так, постоянно. Их там сотни спутников, они находятся низко, это сотни километров, для них не нужен сильный уровень, уровень сигнала, через них задержка сигнала небольшая, то есть нагрузка распределяется равномерно, поэтому вот такую систему мы не построим. Да. В мире есть системы даже, скажем так, более там, э, мелкого масштаба, там Inmarsat, когда спутники, пусть их там 20, да, 30, 40 спутников, которые летают на такой же орбите, но все равно, э, чтобы запустить и обслуживать такую систему, там, возьмем, например, название Iridium, там, GlobalStar, Inmarsat, э, In это все вот конкуренты в этом сегменте, чтобы запустить эти спутники, понадобилось десятки миллионов долларов инвестиций и э, не один год. То есть мы, к сожалению, это не готовы. Даже Российская Федерация, хоть они себя называют космической державой, но действительно есть там чем запускать. Они на данный момент не могут себе позволить построить такую группировку связи, Хотя у них есть собственные разработки, ракетоносители, собственное решение для вывода их на орбит, но у них даже такого нет. И не у каждой страны в мире есть вот такие вот сети спутников. А якщо зараз хтось з військових задумується про купівлю ще одного старлінку або про купівлю Стерлінка взамін втраченому, ви би рекомендували це робити? Чи все таки шукати альтернативні шляхи? Звісно, рекомендував. Тобто, еди... я, я думаю, що не дійде до того, що нам відключено Стерлінк. Ну якби, как бы це, это... ну я не вижу в цьому сенсу. То есть это просто как, как мера нас заставить идти на какие-то уступки, как там, ну, я думаю, у Соединенных Штатов гораздо больше вопросов и полномочий, как это сделать по-другому, более болезненно для нас, да, в плане там материальной финансовой помощи, военной помощи, но есть на фоне глобальной помощи, которую нам оказывают Штаты, вот это старинка это, ну, да, для связистов, для военных это важно, но глобально это не, не такое там решение, которое может нас заставить что-либо сделать, да, то есть это не работает так, что если вы, например, там не примите условия, мы отключим вам старинки вы такие, все, блин, беда, все пропало, принимаем, потому что иначе не может. Ні, зможемо інакше і зможемо воювати. Просто давайте уточнимо ще один важливий момент. Якщо хтось ще не розуміє, наскільки важливим є зв'язок на фронті, то я прошу вас, якщо можна коротко це пояснити. Бо є десь таке уявлення: пропадуть старлінки, пропаде зв'язок, і ледь наші бригади одна одну не переб'ють. Ні, не працює, тому що у нас. Э, э, давайте я скажу так глобально то есть в генеральном штабе есть главное управление звеску которое курирует все эти вопросы то есть на уровне там армии бригад и они с первого дня войны понимали эти риски и делали так чтобы каналы связи у нас дублировались то есть чтобы они не были уникальны то есть я опять же повторюсь где связисты некомпетентны то есть там могут быть проблемы там где связист на своем месте они всегда строят резервные каналы для радиосвязи. То есть это альтернативные спутники, я назвал вам уже, это наземный интернет, это оптоволоконные линии местных провайдеров, это радиорелейные станции, это Wi-Fi мосты, это банальная LTE модема, да, мобильной связи, это радиостанции СИУС, это какие-то локальные сети LTE. То есть решений как бы альтернативных достаточно. Просто кто-то хочет это делать, кто-то не хочет. Я уверен, что э, единое управление армией, оно останется. Мы можем получить проблему, как я вам сказал, что вот, например, мы привыкли, что у нас все пилоты там стримят видео онлайн, то есть чтобы это все видят, вот сидит начальник на большом мониторе, и он видит в одной точке, там, как летает одновременно 200 дронов там, или 500 по всем фронтам, всю картинку. Вот эти точки раскиданы по фронтам, они, возможно, не смогут такую шикарную картинку стримить. Да? Но от этого война не остановится. Будет тяжело, да. И вы меня спросите: Ну, это логичный вопрос: у нашего врага нет Старлинка, они же как-то летают, да? У них точно такие же мавики, разведчики, да, у них точно такие же есть сегменты, там и бомберов, тех же самых, и FPV, и пилоты, и стримы они же воюют как-то. Почему вдруг наш противник воюет без Старлинка? а мы должны сдаться. Нет, они тоже устраивают такие решения. Если вы посмотрите видео противника трофейного, у них тоже есть штабы, у них тоже в этих штабах идет картинка с дронов, они точно так же ее видят. То есть мы не говорим о том, что мы имеем Старлинг, поэтому вот у нас все классно, а у России нет. У них тоже есть и тоже оно работает. Поэтому я думаю, однозначно не стоит паниковать. Пане Сергію, я вам дякую. Сподіваюся, що знаєте, все таки здоровий глузд переможе. І я вам дякую за, за цей заспокійливий меседж. Що дякую за аналіз. Ну, цей... я питавсь да. Я да. пытаюсь успокаивать, потому что вы поймите, что, ну, как бы, чтобы сеять панику, там, зраду, испуг, ну, на это можно хайповать, это и достаточно такая тема, то есть, вот, популярна, да, гораздо сложнее трезво смотреть на вещи, на события, которые происходят, и трезво давать оценку, и не поддаваться, как, как бы, ложной панике. Да, мы должны, опять же, принимать меры э, для того, чтобы строить резервные альтернативы каналы радиосвязи, На тот случай, если что то случаю, якщо щось случиться, ну я вже повторюю, що ми це діло дня війни, ті які грамотні. Сергій Воскресного, військовий експерт, фахівець у галузі радіоелектронної боротьби, був з нами на прямому зв'язку. Кажу пану Сергію дякую і до зустрічі в наступних ефірах. Дякую.